Ну вот покажу наш шатер снаружи. Ну вот мы эту же дверь тряпочную можем, когда уходим, типа на замок такой закрыть, получается. Ладно. Вот. Тут у нас вид такой. На всякие деревья бамбук. Интересные здесь прикольные цветочки есть. Тут был этот костер там, но он не горел, а дымил. И все дымило на нас, поэтому его потушили. Я попросила. Вон есть дрова. В общем, тут можно посидеть, костерочек пожечь. Прикольненько. Цветочки такие красивые. Там люди чилят, кушают, что-то готовят. Тоже можно нам там тусить. И вот там вот дальше есть еще комнаты. Но я сейчас туда не пойду, потом покажу завтра утром, наверное. И там есть кухня, которую можно использовать. И есть общие такие зоны. Вот он наш шатер, так выглядит. Надеюсь, дождь не пойдет. Ну ладно. Пойду вниз на качелях качаться. О, свет включили. Красивенько. Прикольно. Так, видео будет подлиннее в этот раз. Так, тут еще такая есть зона со скамеечками. Прикольно. Скамеечка железная такая. Ну-ка посмотрим. Опа, еще один домик. Типа шалаша, но немножко получше. Вон наш шалашик наверху. Угу. Ну, красота вообще, мне нравится. Жанна говорит, что ее покусали. Меня никто не кусал. Все нормально. Идем дальше. Какая здесь классная сосна с длинными иголками. Я вот смотрела видосики, как из такой сосны с длинными иголками делать всякие изделия плетеные. Ну, типа корзинок, там еще чего-то. О, тут срубили некоторые бамбуковые эти стволы. Да. Очень интересно. Прям тропики вообще. Я голодная. Надо идти на общую кухню, чтобы там что-то разогреть. Так что будем есть свою холодную рыбу. Это не как в Ничанге. Вышел сразу везде еда. А тут нету такого. Вот этот домик нам предлагают на дереве. Так, сейчас я отойду подальше. Вот такой вот домик на дереве. Да. Вот там прикольный еще один домик на дереве, кругленький. Это окошко такое кругленькое. Ау! Действительно, мошки какие-то есть все-таки. Тут вот тот самый срубленный бамбук. Идем дальше. Я видела там эти хурмы деревья растут. Вот качельки прикольные такие, можно покататься. И тут несколько таких вот локаций. Тоже можно потусить здесь. Если бы у нас была еда, конечно. Ну ладно, можно и без еды. Столик есть. Так, я буду заваривать чай. У меня есть мед, сгущенка, всякое такое. Есть у нас фруктики. Ну и все. Вот это вот, в принципе, нижняя часть, где можно гулять, да. Вот там уже соседи с теплицами. Так, пойдем там посмотрим на лес. Там вид на лес. Тут алтарь есть. Ну, у них везде, в всех местах стоят алтари. Это, наверное, Будда. Ну, я не знаю, в общем. Да, вот. Похоже на леди Будду. Ага, вон там какие-то фрукты есть. Вот, какой-то там фруктик. Тут вот такая красота. Можно танцевать с флагами. Тут придут танцевать обязательно с утра. Вот, еще какие-то фрукты. Ну вот это хурма. Да, вот это та самая хурма, которую я видела. Вот так вот она растет. Прикольненько. Еще не спелая, зелененькая. Все равно очень интересно посмотреть. И вот тут еще какая-то красота растет.
Я не знаю, что это. Надо гуглить, в общем. Google камерой надо гуглить, что это такое. В общем, экзотические плодовые деревья вижу. Ну, не совсем впервые. В детстве я видела на югах. О, тут уже соседский забор, не очень красиво. И вот эта вот сосна с иголками длинными. Ой, какие у нее тут. Они упали и такие вот интересные. Хм. Очень приятная, очень приятная. Воздух классный, вообще супер. Прохлада. Не то, что в Ничанге. Там в это время еще жара. Темнеет везде одинаково. Вот часов 6 сейчас и уже темнеет. Вот она, луна, месяц. Да. И вот тут вид на гору и лес. Лес, лес, лес. Где-то, кстати, был прям совсем рядом зоопарк. Ну все, уже темно. Остальное буду снимать утром. Пока.